Слава Богу! Я очень благодарна Господу за вот эти семинары, которые мы прошли на протяжении вот этих дней. И, вы знаете, очень сильно меня коснулось именно семинар по системе 12. Мы, как дочерняя церковь, пытались уже внедрить эту систему 12, но, оказывается, мы сами не понимали, в чем разница между домашней группой и системой 12. Я так очень благодарна этому семинару, потому что многие люди просто не понимают, и они думают, у нас же уже были домашние группы, мы уже вроде бы по Йонгичо двигались, и теперь какая разница, домашняя группа, как ходили, как раньше на домашние группы, так и ходим. И мы пытаемся двигать систему 12, она у нас не двигается. И оказывается, мне как один пастырь понравилось, сказал, мы совершили на этом семинаре переход из системы Йонгичо в систему 12. И я просто... Честно говоря, получается, что вы не знали разницу, да? Знали. Может быть, еще есть такие люди, которые действительно не знают разницу. Не, потому что они, может быть, вы думаете, что вы знаете разницу, может быть, на самом деле не знаете. Люди в церкви точно не понимают. Это я... Серьезно, да? Ну, слава Богу, что вы приехали тогда. И... Вам придется делать семинар дома, когда вы приедете. Надо несколько дней посвятить только этому. Я посвятил этому 2 месяца здесь, чтобы переходить. 3 месяца даже. Января до апреля, получается сколько? Почти 4. Только Бог дал нам это откровение в январе, я начал это учить, и только в апреле мы переходили. И еще финансовая политика церкви, это очень серьезно. Это такое благословение для нас, пастыря, я просто советую, потому что мы вечно сводим концы с концами, особенно если это маленькие церкви, у нас аренды. Даже если у вас 5 человек в церкви, нет причин, чтобы вы сходили конца с концами. Даже если только 5 человек у вас в церкви. Может быть, тест будет, может быть, это будет сжато, но вот, вы можете иметь знание и разумение настолько, чтобы вы не голодали. Даже с 5 человек в церкви. Я знаю пастор в этой конференции, который присутствует, и имеет только 3 человека в своей церкви. И они снимают квартиру за нее, они снимают зал, не это зал, квартиру дают на собрание, и они поплачивают ее путь сюда и так далее. Еще благословение дают на зарплату. 3 человека в церкви. В чем тайна, что ты знаешь, политику, финансовую политику называется. Будет еще семинар на этой теме, да? Сегодня или завтра? Завтра. А по поводу 12 не будет, да? Домашней группы. Есть кассеты? Ага. Я думаю, что кассеты, пускай они будут на продаже, чтобы люди знали, как делать переход. Система обыкновенной домашней группы. В нашей церкви, благодаря системе 12, раньше у нас домашние группы посещали только 30%. Сейчас в центральной церкви, если мы спросим, сколько людей не ходят на домашнюю группу, может быть 10%. 90% людей стали посещать домашнюю группу. От 30%. Это молодец, что вы скажете нам это, что вы поделили это с нами. Знаете, когда мы только приехали в пятницу, здесь была система 12, а там был пастор Белоножка Анатолий, он учил о миссионерстве. И я пошла туда, и я услышала интересное слово, которое просто вообще перевернуло всю мою внутренность. Я просто поняла вообще, что такое миссионерство, что такое дух миссионерства. И был такой пастор из Бердянска, и он говорил о том, что тут вообще такой дух, просто делился, дух миссионерства. И знаете, я просто поняла, это просто открылось мне. И когда пастор Сандей проповедовал в субботу об... как это... Сейчас скажу. О сынах, о том, что Бог дал нам просто дарование, да. И я сидела и думала, Бог, какое ты дал мне дарование, какое у меня дарование. И Бог мне открыл все цвета. У тебя дар дарование общения. Ты просто вот можешь с любым человеком, со старым, с молодым. Вот у меня просто Бог дал мне дар такой. И Бог открыл мне это, я говорю, да, Бог, я знаю, что я буду делать. Когда я приеду в Ужгород, я знаю, что я переверну Ужгород. Я знаю, я записала себе в дневник, Бог, я приведу 1000 людей к тебе. Я это сделаю, я знаю, Бог мне это дал.
И то, что говорил пастор Сандей вчера, тоже, я знаю, Бог, я просто увидела эту веру, которая просто поднялась во мне. Я знаю, что я это сделаю. И, знаете, это особое что-то. Я с вами поделюсь. Я не знаю, был ли кто-то или кто-то здесь, кто был тогда в субботу. Мы вышли из манежа, мы пошли на остановку, мы ждали автобус. Мы зашли в этот автобус, думали маршрутка, но маршрутка просто невозможно. Мы зашли в этот автобус, мы сели. Я сижу, а у меня все кипит, я не могу. И я сижу, и ходит эта женщина, которая билетики, да, продает, кондуктор. И я говорю, она, билетики мы покупаем у нее. Я говорю, слушайте, приходите завтра на служение. Говорю, Бог так вас любит. Она говорит, да у меня столько здесь верующих ездит. Я говорю, да какая разница, приходите, это я занята. Я говорю, так вы молитесь, чтобы Бог вам дал работу другую, чтобы, говорю, вы могли в воскресенье на служение приходить. И я начала ей говорить, она прошла один раз, потом, смотрю, подошла, уже слушает, стоит. Прошла второй раз опять, а вы оттуда. Говорю, да, потом подошла, какая-то женщина еще просто зашла. Я говорю, слушайте, в общем, 4 человека, потом ребята какие-то, говорю, на мужское служение приходите. В общем, я говорю, Бог это засвидетельствовал во мне. Я говорю, Бог, я могу, я просто могу, аминь. Спасибо, это жена пастыря из Ужгорода. Обратите внимание, что все, кто выступает, это пастор или жена пастора. И это семинар для пасторей. Только вечером, сейчас будут опять семинары. Вот эти семинары, каждый из вас после второго, после вот этого. На второй, после перерыва, вы будете иметь возможность выбрать. Если у вас есть с собой ваши людей, вы разделите все по всем семинарам. В следующий раз надо всегда обязательно приезжать сюда только с помощниками. Обязательно, чтобы вы могли распределить их. Потому что больно будет, что вот один говорит о 12, а ты один. Ты мог только пойти на миссионерство. А ты не можешь и 12 слушать, ты не можешь 12 слушать, ты не можешь тут слушать, ты не можешь 3 слушать. Прежде всего, вы можете взять кассеты тех семинаров, которые были по системе 12, по миссионерству. И также сегодня будет для вас специальный семинар. Пастор Александр Дзюба будет вести семинар «Команда пастора для открытия церквей». Это, думаю, полезно тем, которые уже будут открывать свои дочерние церкви. И также пасторское служение будет делиться пастор Галина Коробка. Поэтому выберите то, что вам ближе к сердцу, что вам нужно, и приходите. Значит, здесь 2 только у нас. 2 пастора. 2 сегодня. И вечером будет пастор Сандей. А завтра будет бизнес-семинар и о прославлении, и финансовая политика в церкви. Завтра будет 3. Значит, сегодня 2, значит, открытие новой церкви и пасторская команда. А потом второй, это пасторское служение. Поэтому и то, и другое нужно. Я не знаю, как вы распределите себе, но важные вещи. Я была на семинаре об администрации, который вел пастор Андрей Куксенко. И очень большое благословение получила, потому что тот опыт, который был приобретен в результате длительного служения в этой церкви пастора Андрея, это очень полезно для молодых служителей, для молодых пастырей. Потому что сейчас у меня именно в моей церкви такой период, когда я ставлю уже администрацию, и для меня очень было важно слышать... Поймите, что если вы не грамотны в администрации, я не имею в виду про администрацию только работать с бумагами, я не имею в виду администрацию только офис, я имею в виду структуру. Если вы не грамотны в этом вопросе, вы будете хромать. Выше 200 человек, если вы подниметесь, это просто благодать. Но выше 1000 вряд ли вы вообще поднимете. У нас разработан специально набор таких положений и материалов именно по администрированию. Это целая вот такая папочка. Если вы не были на этом семинаре, вы можете подойти к администратору, пастору Андрею, и он поделится с вами, вы можете приобрести это. Поэтому обращайтесь в офис, пожалуйста. Вы поняли, да? Это говорят, что какая разница между коммунизмом и капитализмом, да? Кто-то говорит, коммунизм все для всех, и значит для ничего для никого. А капитализм все для человека. Вот, я это мне напоминает капитализм, то, что мы сейчас делаем. Семинары эти пасторские, все для человека. Все мы делаем, чтобы вам помочь состояться и подниматься. Не просто общие проповеди, но вещи, которые могут конкретно
вы можете брать и использовать практически по возвращению домой. Очень интересный подход именно к административному служению, его развитие. Просто я для себя очень много получила интересных, очень назидательных моментов. И та инструкция, та папка, которая была выпущена, я вижу, что в этом вложен огромный труд и просто опыт посольства Божьего и опыт администрации. И я думаю, что это для каждой церкви будет огромное благословение и просто подсказка для каждого пастора. То есть не надо долго думать своей головой, выдумывать. Это уже все есть. Надо просто взять и повести свою церковь. И также то, что для меня было, в принципе, каждое служение – это огромное благословение. Но еще я была по социальной работе. Был семинар, который организовал Саша Крец и бессмертная Людмила. Это тоже люди, которые имеют опыт работы со структурами государственными, общественными структурами, именно те, которые занимаются социальной работой. И были очень интересные моменты, когда... Если у вас нет социальной работы в церкви, значит, я могу здесь сказать точно, что у вас влияния на общество нет. Да, очень важно. Значит, ваша церковь просто занимает галочку места, но у вас нет влияния на общество. Все, я могу вам сейчас сказать. Церковь, она проникает во все структуры, она призвана просто нести Царство Божие во все структуры общества. И были очень важные такие подсказки, как общаться с начальником, как ходить в кабинет, с чем приходить, как не делать. И я для себя просто увидела очень много моментов, просто ошибок, которые я делала лично в своем служении. И для меня теперь очень большое подспорье их опыт и та тоже методичка, которая была выпущена этим служением. Там очень много полезных вещей собраны в очень тоненькой книжечке, но просто сжатый такой материал, который просто необходим для того, чтобы идти в государство и просто свои программы переносить в государственные структуры, и как это может на самом деле работать церковь вместе с государством. Это практический опыт. Хочу сказать, что вы, которые приехали на эти семинары, учиться – это мудрость. Учеба не вредна, она только полезна. Почему я это говорю? Потому что я думаю о себе. Если бы мне кто-то мог подсказать эти все вещи, когда я начинал церковь, если бы кто-то мог мне подсказать, я не знаю, что бы я натворил просто. Потому что я знаю, какой ценой приходится все это выбивать через откровение перед Богом. Годами какие проходят, чтобы это все дойти до этого всего. И чтобы мы практиковали еще, чтобы результаты был. Добрый день, церковь. Я присутствовал на семинаре о юридическом минимуме для служителей и пастырей. Это благословение для меня, потому что я понял, что я ничего не знаю. И я понял, что я нахожусь в большой проблеме, как пастор церкви. Если вы пастор церкви, у вас нет юридический отдел, или нет юридически грамотных людей, у вас нет людей, которые работают в этом направлении, дьявол может просто вам построить в любое время. Построить так, что вы захотите ненавидеть пасторство, и служение, и все в свете. Потому что неприятности большие могут быть с властью, законом. Моя первая молитва, которую я молился после этого семинара: Боже, помилуй меня. Или благодаришь, что ты сохранил до сих пор, да? Да, и благодарение за сохранение. Почему? Потому что действительно открылись глаза, я в проблеме. Но я верю, что Бог милует меня, и просто по благодати я верю, что то, что я здесь сегодня, и я научаюсь, это Его благодать и милость ко мне. Поэтому то, что я получил для себя, вы знаете, законы на Украине, может в России, может в Белоруссии, которые издаются, они издаются Богом. Потому что те законы и то начальство, которое заслуживает народ, то оно и получает. Но я вам скажу больше, что каждый закон, он должен работать на нас, не против нас. И каждый закон, который есть в отношении религии, в отношении слова, в отношении совести, он должен работать на нас. Но если мы не знаем этих законов, они будут против нас. Да. Если незнание закона, оно не освобождает от ответственности. Если придут к нам и скажут, почему так, мы скажем, а мы не знали. Но закон-то существует, и мы должны знать. Вы знаете, хотя бы минимум. Я понял одну вещь. Мое незнание в отношении церкви, в отношении вообще моей свободы, религиозной свободы, свободы совести, оно меня поставило в ту позицию, что я целый год регистрировал церковь.
Целый год я ездил, я приезжал, мне говорили, буква неправильная, запятой нету, того нету, этого нету. Они выдерживают сроки в отделе по религии. Потом я приезжаю через 3 месяца, мне возвращают эти документы. Я думаю, что здесь я не один такой. Почему? Это не потому, что они такие, это потому, что я олух. Да, я признаю это, и я понимаю, что я был неправ, поэтому Бог учил меня через это. Открой закон, посмотри, как ты должен говорить к этим людям. А я думаю, Господь, расположи их сердца, раскрой, разбей там камень. Да глупости это все. Бог уже все сделал, мы должны что-то сделать в этом отношении. Поэтому я просто принял для себя, извините, пастор, еще секунду, принял для себя, я подниму законы, я буду изучать их. Я выучу хотя бы один закон, который нужен мне. И я буду приходить и говорить на языке закона, и меня будут слушать. Amen. Пусть Бог благословит нас. В этом плане мне очень нравится то, что делает родник, центр родник Беларуси. Я получаю от них письма. Я просто горжусь ими. Они постоянно бомбят их президента письмами разными, которые информируют о том, чем они занимаются. Это просто класс. Это просто класс. И из-за этого они получают такое признание, что газеты начали писать о них. Неверующие газеты. Бесплатно, не то, что за деньги. Потому что они начали выходить на связь. Здравствуйте, церковь. Я приехал из Гамбурга, и я учился здесь в прошлом году, в Иисусе Навине, в позапрошлом году. И я думал, что я уже все выучил и все знаю. Но когда я стал пастором церкви, оказывается, я не знаю, как вести церковь. Поэтому я вас ободряю, кто в Иисусе Навине, проходите администрацию. Проходите администрацию. И я был сейчас, вот за эту неделю, на 3 духовных советах здесь в церкви. Это мне дало больше, чем я в Иисусе Навине учился. И еще, я приехал сюда специально, чтобы научиться администрированию. И у меня это получилось. Я был на этих семинарах, я посмотрел, как вести финансы. Здесь такая мудрость. Я тоже раньше занимался бухгалтерией, но это не бухгалтерия. Здесь нужно действительно мудростью Божией руководить. Потому что здесь все связано. И я понял, что я вообще ничего не знаю. И здесь есть то, что можно получить. Теперь у меня есть это знание, как там делать администрирование, там у себя. Это первое. Второе, я постоянно, когда учился в Иисусе Навине, мы постоянно ходили на ночные. И я думал, что ночные это не проблема. Но когда я там опять стал вести церковь, я увидел, что я не знаю сам принцип, как проводить ночную. И знаете, за эту неделю, пока я здесь, я был на 4 ночных. Чтобы мне понять, духом понять, откровение получить, как проводить ночные. Между прочим, надо семинары делать на эти вещи. И знаете, сегодня ночью была молитва за пастора здесь. Было немного людей, всего 14 человек было. Но эта девочка, которая вела, лидер заболел, и девочка просто вела. Знаете, у нее мудрости больше, чем у меня. У пастора, да? Я сидел, и эти ребята, которые ходят на ночную по 2-3 года, у них столько мудрости. Этот писал, давал афоризмы о любви. Я думаю, я это у Майлса Монро читал и у пастора Сандея читал. А он вообще просто прихожанин церкви. Понимаете? Это дают ночные. И сегодня ночью я просто понял, что такое ночная. Бог меня открыл это. Амен. И третье. Пастор Сандей проповедовал пятницу и субботу о вере. Я думаю, многие пережили это. Я понял, что я неверующий. И я тоже. Я тоже это понял. Я понял, что я неверующий. И я теперь знаю, что надо делать в Гамбурге. Надо стать верующим, да? Да. Здесь есть все. Я верю, что все, что здесь есть, оно перейдет туда. И я знаю, что город Гамбург – это украинский город. Амен. Потому что там открылось посольство Божье. Амен. Спасибо. И была на бизнес-семинаре.
Мне недавно Бог открыл мою новую землю, которую я должна овладеть. Но я не знала, что такое миссия. То есть мне чего-то не хватало. И на этом семинаре я получила слово, что любой бизнес должен иметь свою миссию. То есть я должна знать свою миссию. Я должна эти деньги, часть средств, которых я зарабатываю, чтобы они пошли на ту миссию, которую Бог мне откроет. И после этого семинара я четко знаю свою миссию. Я четко знаю, куда я буду влаживать деньги, которые я буду зарабатывать. А то, что я буду зарабатывать, я в этом не сомневаюсь. Амен. Потому что Бог меня благословляет. Класс. Спасибо, дорогая. Всем добрый день. Я еще тоже хочу добавить и поблагодарить нашего пастора Санде об этих вечерних проповедях. Вот я не знаю, как другие, но я до 3 часов ночи я не могу заснуть. Вот мы вчера с пастором Наташей говорили именно о вере. И действительно мы говорим, и наша цель идти и овладеть землей. Но когда мы читаем историю еврейского народа, то мы понимаем, что они не вошли из-за неверия. Мы действительно хотим слышать очень большие вещи, такие проповеди, какие-то такие закрученные, но мы забываем простоту. И действительно, то, как мы верим в спасение, мы должны верить во все остальные вещи, которые Бог дает нам. И я просто говорила, Бог просто помилуй. И то, что я заметила, что мы как пастыря, мы редко начали говорить о вере, учение даже делать в своих церквях. И я поняла, я просто приняла решение возогревать свою веру постоянно. И я приняла решение периодически, как пост я летний периодически слушаю. То есть пастор Санде, он сказал, и я думаю, что он не просто так сказал, что вообще мудрый человек, он понимает, что если он говорит, то это не просто так. Я уже несколько раз также прослушала, и я поняла, что эти кассеты, я думаю, что сегодня будет продолжение, это просто потрясающе. Я просто умоляла Бога о милости. А я удивляюсь, дивом дается. Я сам, я же старший пастор считается, да? Учусь на эти конференции, на эти семинары. А я вам скажу сегодня, вы не поверите, что только 25% нашей церкви здесь. Остальные 75% гуляют. Не члены. Я имею в виду пасторей. Не приехали. Почему? Мы же из пасторства Божьего. Мы же уже закончили пасторскую конференцию, школу, лидерскую школу. Мы же уже, или наоборот мы заняты, или наоборот у нас что-то такое. Класс. Молодец. Тебе целую в твоем отсутствии. Что они такие умные. Даже те, которые в Киевске. Сколько из Киевских даже здесь? У нас 30 пасторей в Киеве. 100 пасторей в Киеве. Только. Может быть, 10% есть. Гиганты. Народ приехал. И я думаю, что нужно с самого начала приезжать. Это о том, что на посте говорилось, что Бог альфа и омега. Не просто, если выслали пригласительные, что с 3 числа, значит, это должно быть с 3. Почему наш пастор, он, будучи с Германии, уставший, оставил все, и он, я вообще, как и в посте, а мы, я просто удивляюсь. Мне нету слов. Мы такие большие, мы не можем оставить свои церкви, Господи. Я просто удивляюсь. Мы такие уже большие стали. Действительно, Бог сам будет допускать эти поражения. И я многие поражения имела, поэтому я ценю то, что я сегодня ценю. И мне все равно, я оставляю, мне не важно. Я говорю, как хотите, молитвенное делайте служение хвалы, но я буду здесь. Если выслан пригласительный с 3, я удивляюсь, с киевских пастырей. Я просто вообще, что действительно Бог возьмет такой бич и будет бить. Пастор, вы извините, конечно же. Но это крик моего сердца. Миссионерский центр устраивает ночную, Боже. Люди, пастыря, уставшие с дороги остаются, я не могу уйти, мое сердце кричит от боли. Я вообще думаю, что,
киевских пастырей нету, тех, которых близко нету. Они даже не, я мечтала попасть на эту ночную, думаю, Боже, это за миссионеров. Я сама на каждой ночной молюсь за всех этих миссионеров. Я даже церковь приучила, садишься есть, благословляя каждого миссионера. Потому что сколько миссионеров, они умирают от голода, может быть. Я благодарю Бога за миссионерский центр. Вообще поблагодарить хочу пастора вас и пастора Анатолия. Что вообще, насколько они оперативно работают. Так легко расслабиться. Видишь маленький успех, так легко расслабинку дать. Так легко расслабиться. Но я благодарю Бога за Его милость, что меня постоянно, как пружинок, закручивает, постоянно нельзя. Я думаю, что если мы принимаем решение, Бог дает благодать. Если наш пастор, он такой уставший, и он принимает решение, и он платит такую цену, то что вы вообще говорите о нас? Какая мы тогда, у нас какая нагрузка? И я благодарю пастора Анатолия за эту ночную. И вообще, я думаю, что нужно практиковать, чтобы сами даже миссионеры молились так же. Потому что они понимают, это в их сердце. Я просто когда я побыла, я поняла, что это тем, что я живу. Я верю, что будет в Беларуси миссионерский центр. Я постоянно об этом молюсь. Спасибо. Спасибо, дорогая. Слава Богу. Я в Киеве 5 раз в году, и это уже стало как не то что традиция, и это так должно быть. Просто по-другому в Ростове уже не представляют, что я могу быть здесь реже, я хочу быть здесь еще чаще. Каждый раз я приезжаю, я понимаю, что я ничего не знала до этого. Потому что каждый раз все сначала я получаю и получаю вновь. Весенний этот пасторский сбор, который был, хотелось действительно быть на каждом семинаре. Но слава Богу, что записывались семинары, и все эти кассеты я привезла домой, и все мы это переслушивали. Сейчас, слава Богу, тоже все записывается. То, куда я пришла в первый день, 3 числа с утра, это было служение освобождения, исцеления. Почему? Потому что хотелось быть и на администрировании, и на миссионерстве, и на группе 12. Но что я увидела? Очень много заблуждений в плане освобождения. Освобождаются ежедневно от всего. Вплоть от того, что человек вышел после больницы, после операции, ему еще плохо, 1-я неделя, молятся, он отрекается от наркоза. Оказывается, там уже дух наркомании и всего остального прочего. И это на полном серьезе, такой бред. Просто без комментариев. И это происходит на каждом шагу. Эти постоянные школы освобождения, где гоняют бесов слева направо, справа налево, и уже никто не может понять, кто в чем сидит и кто от кого избавляется. И я, честное слово, слава Богу, Бог меня миловал, и я в этом как-то никогда не разбиралась, и слава Богу, наверное, что в этом не разбираюсь. Те проблемы, то, от чего меня Бог освободил. На меня никто не возлагал руки. Это Бог делал сам. И я знаю то, что слава Богу, пастор Константин, я просто выписала, я, видно, Оскара насмотрелась, когда выходит с листочком, благодарю Бога там и так далее. Я тоже с листочком вышла. Таблетки. Он дал просто 4 таблетки конкретные. Никогда не бойся, это таблетка номер 1. Номер 2. Вспомни о том, что сделал Господь в твоей жизни. Таблетка 3. Смотри глазами веры. И таблетка 4. Благодари Бога. И все. И ты будешь освобожден. Я просто знаю, какие пилюли прописывать теперь, приехав в Ростов. Слава Богу за эти семинары. И, честное слово, действительно, у меня боль моего сердца, что я могу приехать только в небольшом количестве. Сейчас, слава Богу, приехала тоже с лидером служения. Но нас должно быть больше. Действительно, нужно привозить всех лидеров. Спасибо вам, пастор, большое. Освобождение – это такой думаран еще, или как мы говорим. Одурманивание происходит в теле Христа. Особенно здесь еще ничего. Особенно на Западе. В принципе, вы должны знать, что освобождение – это реальность. Это реально. Бог есть Бог, который спасает и освобождает. Вы должны знать, что освобождение – это оружие, которое дано нам, чтобы привести, сокрушить мир от силы сатаны. И прежде всего,
мы, которые верующие, должны освобождать мир и неверующие. Написано, уверовавший во имя мое, именем моим вы будете изгонять бесов. Это первый знак, который должны за нами следовать. Не мы должны освобождаться, а мы должны других освобождать. Не над нами должны проводиться эксперименты, а мы должны, наоборот, других освобождать. Конечно, некоторые слушают, есть некоторые верующие, которые действительно надо освобождать, потому что они жили, может, в греха, или они имели необновленный ум, и они себя пустили в себе все, что хотят. Но это, или занимались оккультизмом, или были связаны с бесами. Действительно, нужно их освобождать. Но это должно быть единичный случай. Если церковь обучена, если церковь слова и веры, если церковь наставлена, если есть хорошее учение в церкви, то не церкви должны начинать, но не из церкви мы должны искать бесов. Наоборот, каждый верующий должен выходить на улицу и искать бесов, и изгонять бесов и из неверующих, или новообращенные, которые приходят. Чтобы иначе доходит до такого абсурда, что пасторы из друг друга выгоняют бесов. Зачем ты тогда проповедуешь? Кому ты проповедуешь, если ты одержимый? Господи, помилуй. Господи, в Иисуса. Спасибо еще раз за то, что мы слышали. Помоги нам всем делать правильные выводы, чтобы мы могли брать из того множества стола, который ты накрыл, чтобы ты мог, Господь, дать нам понять и дать нам мудрость брать все, что нам надо, чтобы наше служение двигалось вперед. Тебе слава и хвала во имя Иисуса Христа. Весь народ Божий сказал. Откройте Второзаконие опять. Вчера было Второзаконие, начала конференция. Будет много Второзакония на этой неделе. Второзаконие 6 глава. Потому что там мы видим образ. Я признаюсь вам, что когда я только что покаялся, я даже не открывал Второзаконие. Я думал, что это закон Моисея, и что там читать. Ничего там нет для нас. Оказывается, что там больше, чем даже в Новом Завете, некоторые книги, можно найти, что для нас. Потому что все, что было написано для них, это прообраз и тень будущего, тех вещей, которые с нами происходят или должны происходить. И это, книга Беззакония для меня теперь это фильм, это как наглядная картина наше сегодняшнее христианство в Новом Завете. Это наглядные эпизоды, как мы должны жить победоносную жизнью и угодить Богу и исполнять Его волю. Второзаконие 6 глава, 20 по 25 стихи. Если спросит у тебя сын твой в последующее время, говоря, что значат все уставы, постановления и законы, которые заповедал вам Господь Бог ваш, что значит? То скажи сыну твоему, рабами были мы у фараона в Египте, но Господь вывел нас из Египта рукою крепкой и явил Господь знамения и чудеса великие и казни над Египтом, над фараоном и над всем домом его перед глазами нашими. А нас вывел оттуда, чтобы вести нас и дать нам землю, которую клялся отцам нашим дать нам. И заповедал нам Господь исполнять все постановления сии, чтобы мы боялись Господа Бога нашего, дабы хорошо было нам во все дни, чтобы сохранить нашу жизнь, так и теперь. И всем будет наша праведность, если мы будем стараться исполнять все эти заповеди перед лицом Господа Бога нашего, как Он заповедал нам.
Обратите внимание, пожалуйста, на стих 23. Я буду повторять много чего на этой неделе, и я буду говорить много чего, которые вы думаете, вы уже знаете. Но на эту тему я буду полностью говорить об обладании землей. На этой неделе полностью, с утра и вечером. Как нам самим обладать землей, куда Бог нас ведет, и как нам помочь нашим людям стать обладателями земли. Потому что это смысл христианства всего. Потому что мы думаем, что это только учение. Это уже не проповедь. Но я хочу так забить этот гвоздь на этой неделе, чтобы мы поняли, что это не учение. Это не просто одна проповедь, как это бывает, тема. Или тема какая-то, вера, исцеление. Это не просто тема. Это смысл всего христианства. То, что мы будем говорить на этой неделе. То, что мы начали вчера. Вчера какая была проповедь? Тема, название? Послушание – это сила обладания, для обладания земли. Послушание. Примите решение послушаться Богу. И идти делать. Сегодня мы будем говорить о том, я буду говорить на теме, это еще в том же самом ракурсе, но мы называем его освобожден или спасен для цели. Спасен и освобожден для предназначения или для цели. Спасен, освобожден для цели, для предназначения. Delivered for a purpose. Delivered, saved for a purpose. Посмотрите и обратите внимание на 23 стих. Здесь говорится так. А нас вывел оттуда. Говорится об Израиле. Нас, будучи в Египте, будучи в рабстве, нас вывел оттуда. Оттуда вывел, чтобы что? Вести нас. Вывел, обратите внимание на причастие слова. Вывел, чтобы что? В причастие, в вести. Нас вывел оттуда, чтобы ввести нас куда-то. Всякий раз, когда Господь приходит кого-то спасти, для спасения, это значит, Бог пришел вывести из мира. Вывести из мира, вывести из греха, вывести из беззакония, вывести из-под силы и господства сатаны. Всякий раз, когда Бог принимает такое решение, спасать человека, вывести из Египта кого-нибудь, из греха, из царства тьмы, века сего, кого угодно, это значит, у него уже, следовательно, принято решение, куда ввести его. Освобожден для цели, освобожден по причине, освобожден, выведен, спасен для определенной конкретной цели. Если бы Бог не имел в виду уже, куда нас с вами вести, а когда он говорит, куда он говорит о землю, он говорит, он вывел нас оттуда, чтобы вести нас в ту землю и дать нам землю, которую он обещал отцам нашим. Выводить, чтобы обязательно вести в определенную землю. Не забудьте это. Бог выводит из рабства, выводит из греха, выводит из мира, освобождает из Египта, чтобы обязательно вести в определенную землю. В определенную землю. В определенную землю, друзья. И скажите мне, пожалуйста, сколько у вас людей в церкви? 1000, 100, 500, 50, 20, даже 2 человека. Даже если у вас только 2 человека в церкви, Бог вас всю вашу церковь не выводит одновременно. Не вывел одновременно из Египта. Все. Бог каждого выводит индивидуально. Написано, Бог
призвал Авраама самого себе. Он одного, один призвал его. Он говорит, смотрите на гору, откуда я вас отсек, или как там, вывел. Смотрите на отца вашего Авраама. Я его призвал один. Призвал его один, одного. Так Бог всегда делает. Он каждого выводит сам, конкретно. Потому что он, это не может просто говорить, что вот, Бог вывел всю церковь. Значит, общее. У всех церкви есть цели, а у меня нету. Только церковь имеет цель. Нет. У Бога есть своя цель, своя программа для спасения каждого человека в отдельности. Есть цель для спасения каждого. Есть земля, которую Бог уже определяет для каждого, кого Он спасает. Вывел, чтобы вести. Значит, Он не выводит, если Он еще или уже не определил, куда вести. Если Бог кого-то, и вы как пастора, вы должны это понять логично и конкретно. Есть программа, у Бога уже была программа, прежде чем вывести Израиля из Египта. Эту программу за 400 лет до того он открыл Аврааму. И сказал, твои дети будут в Египте. Они будут там 400 с лишним лет. И потом я выведу их и дам вам им эту землю, которую Бог до того уже показал Аврааму. Это получилось где-то около 500 лет после, как они уже вернулись туда. Но он уже имел программу об той земле, которую он предназначил для тебя, чтобы ты пришел и занял до твоего рождения. И мы, как пастора, мы должны понять, что когда мы читаем Библию, и когда мы строим церковь, мы не просто строим церковь, чтобы люди пришли и стали членами церкви. Не ради этого Бог их вывел из Египта. Конечно, в конечном итоге, они все должны наследовать Царство Небесное. Но Царство Небесное это не то, что будет завтра. Поймите, спасение это уже Царство Небесное. Вы понимаете меня или нет? Мы думаем, что Бог приводит людей из мира и спасает людей из мира, чтобы мы могли их вести на небо. Я тоже когда-то так думал. Нет. Если он спасен, это значит он уже на небе. Или это слишком радикально для вас? Если он спасен, это уже небо. Другое дело в том, что он может потерять это небо, но если он спасен, если ты спасен, ты уже в Царстве Небесном. И уже не имеешь, значит, тебе не надо стремиться туда уже. Ты уже там. Скажи кому-нибудь, тебе не надо поставить целью твоей жизни попасть на небо. Ты уже на небе. Аллилуйя, Господь. Я уже спасен, я уже на небе. На сегодняшний день я там хожу. Я в Царстве Божьем хожу. Я с Богом хожу. Иисус есть Царство Небесное. Он есть небо. Он во мне, я в нем. Бог во мне. Я уже спасен, я не стремлюсь попасть на небо. Потому что Царство Божье что? Внутри вас есть. Царство Божье не будет, когда ты выйдешь, когда ты умрешь. Царство Божье не появится, или ты не попадешь в Царство Божье, когда ты умрешь. Нет. Царство Божье уже что? Внутри вас. Yes. Ты не идешь в Царство Небесное после смерти. Царство Божье уже что? Внутри вас есть. Он говорит, пускай никто вас не обольщает, пускай никто не скажет, Царство Божье вот там будет или там. Некоторые еще так говорят сегодня, что Царство будет там вот. Живи хорошо здесь, а потом ты туда попадешь. Либо ты уже там сейчас, либо ты вообще туда не попадешь. Кто не знает, что он уже в Царстве Небесном, что он уже спасен на сегодняшний день, то ты туда не собираешься. Поэтому для чего тогда мы спасены? Мы спасены, чтобы быть спасены, мы уже спасены в Царстве Небесном. Зачем тогда Бог нас хранит здесь на земле? Потому что ты нужен ему здесь на земле. Он нуждается в тебе здесь на земле. Поэтому он тебя спас, перевез в Царстве его небесное. Ты уже в этом Царстве, чтобы ты мог утвердить и распространять это Царство, которое он уже принял внутри тебя,
Здесь на эту грешный мир. И чтобы ты мог обладать этой землею, которую Он тебе указывает, присутствием и господством и владычеством царства, которое внутри тебя. Он уже имел программу до твоего спасения, что я его спасу, и вот ее спасу, чтобы она повлияла на молодежь. Ты можешь пойти пастором, да, где-то, а он говорит, ну, занимайся пастором, когда ты дойдешь, ты пойдешь заниматься тем, к чему я тебя призвал. Если он, даже до того, как ты спасена или родилась, он уже думал, я ей даю жизнь, и я имею план, когда я ее начну звать в царство. Если она послушна, она не потеряет годы в миру, она сразу пойдет в царство. А дальше я ее приведу в царство. Бог есть логичный Бог, программный Бог. Он программизировал все. Он уже программировал, что она будет заниматься молодежью. И если это то, что он запрограммировал внутри нее, это уже живет в нее. Она это будет это чувствовать, что это мне нравится. Но она может пойти по другой профессии. Она может пойти учителем, или кем-то, или врачом, или адвокатом, или... И это твой выбор. Но если человек умный, он просит у Господа. Чем ты хочешь, чтобы я занимался? И когда Бог тебе открывает то, что мы называем твое призвание, это должно стать твоей землей обетования, куда ты должен пробиться через пустыни всякие, и через все народов, и эти все противления, чтобы войти туда и начинать заполнять эту сферу молодежи, влиять на молодежь, где бы ты не был. И если это твоя земля, это твое поле, если это молодежь, если это не география, есть некоторые, которые имеют влияние или призвание на город, но если твое влияние это не географическое, а люди, слой, общество, это значит, не важно, где ты находишься, если это твое призвание, это твоя суть должна стать, это твоя жизнь должна стать, ты живешь ради этого, ты исполняешь цели твоей жизни, ты осуществляешься, ты исполняешься. Поэтому, если я призван к молодежи, значит, пока я ехал из Киева в Минск, или из Минска в Киев, значит, я молодежный спаситель. Я освободитель молодежи. Поэтому в поезде я спасаю молодежь. Когда я в вокзале, я спасаю молодежь, потому что это моя суть, это моя суть, это мое содержание. Я к этому призван. Я это вас учу сейчас, не потому что вы это не знаете. Вы меня уже слышали много раз. Я специально повторяю. Потому что я хочу, чтобы вы все перестроили ваши проповеди в этом русле. Чтобы вы приехали домой и начали, ваших людей внедрять в них, забивать это в их голову так, чтобы они знали, что это моя жизнь, это моя суть. Это как я пастор. Я пастор и на санатории, и на улице, и в магазине, и в супермаркете. Я являю жизнь. Каждый должен иметь что-то, какую-то суть, какое-то содержание, ради чего он живет вот так. Он знает, что я создан для этого, нести Бога куда-то. Поэтому нам дано заповеди, чтобы хранить нас. Поэтому нам дано Слово Божие, чтобы наше отношение с Богом было сохранено, чтобы я мог стать сильным через Слово Его. Чтобы я мог стать сильным Бога, чтобы Бог мог стать сильным во мне, чтобы Бог мог стать большим во мне. Я клану себя для Бога, я напитаюсь Богом, чтобы я мог Его привести. Его присутствие, Его царство, Его порядок. Что такое царство Божье? Это правление Бога. Чтобы принести Его правление, Его порядок, Его законы, Его умозаключение, принести сферу молодежи, куда Он меня призвал. И это значит везде, на улице. Это значит в казино. Где бы я ни был, я спаситель их. Я их освободитель. Я высвобождаю это присутствие на молодежи. Вот что значит земля. Это моя земля. Каждого человека, вы должны знать, он вас выводит, чтобы что? Он тебя выводит, чтобы что? И я не побоюсь сказать, друзья, что некоторые из нас сегодня, как я сказал по пастору, она пастор, пускай делает. Но если бы я знал, что мое призвание это молодежь, даже если я пастор на сегодняшний день, я буду это рассматривать как средство. Само пасторство как ступень. Или как средство, через которое я достигаю
или как платформа, на котором я стою, чтобы именно мое призвание исполнить. И многие есть такие из вас сегодня, пасторы, которые это не ваше призвание. Но из-за того, что вы этого не знаете, вы занимаетесь этим. У вас какие-то успехи скромные, но у вас ревность по Богу, вы хотите состояться. Вот почему надо понять конкретно, что вам не живет, кого я должен достигать. Даже будучи пастором, это пасторство уже не будет конец сам себе. Это уже не будет само твоя цель. Ты знаешь, что я пастор, я на сегодняшний день Богу, чтобы я пастором, но вот это всего лишь платформа, через которую я обладаю моей конкретной территорией. Молодежи, семьи, детей и так далее. Каждый должен знать. Или не, который есть пастор. Ты призван быть пастором. Хорошо. Но не, который призван быть пастором по местной церкви. А не, который призван быть пасторами над пасторами. Или на территории. И принести влияние и управление Царства Божьего над людьми, куда они призваны. Итак, 23 стих. А нас вывел оттуда, чтобы вести нас и дать нам землю. Даже чтобы мы все сказали, вывел нас, чтобы вести нас туда и дать нам землю. И дать нам землю. Бог вывел меня, чтобы вести меня в мою землю. Мой вопрос тебе, какая твоя земля? Особенно если вы лидер в церкви, или если вы пастор, вы не только должны знать, какая ваша земля. Вы должны уметь помочь каждому человеку в вашей церкви, чтобы он не болтался. Слишком много церквей, которые мы имеем члены, 100 человек, 200 человек, 1000 человек, которые просто болтаются. Они только сидят в церкви, будучи спасенными, и ждут их смерти. Перестреляй их, чтобы они быстрее попали на небо, как они думают. Это им поможет больше. Потому что ни пользу, ни общество не приносят, ни Богу не приносят, ни тебе, пастор, ни церкви, ничего. Если они небо ждут, тогда отправь их туда побыстрее. Перестреляй их, чтобы они побыстрее попали на небо. Это проблема. Это проблема, друзья. Когда мы имеем церковь, народ, сплошный народ сидит, и ты только их посчитай легче. Проповедь. Воскресенье, среду. Они приходят, а потом ты расстраиваешься. Почему меньше пришел? А потом где-то ты радуешься больше. И все получается, что ты просто строишь эго себе. И, вот у меня больше уже стало. Нервы опять подводит, когда меньше стало. А потом, потому что ты не знаешь, что с ними делать. И большинство церквей мира в таком состоянии. Только мы построили церковь. Люди приходят, каются, слава Богу. Но после того, как они покаялись, ты, как пастор, доведет это до них или нет. То Бог вывел из Египта, дал им спасение, чтобы вести их в свою землю или нет. Ты поможешь твоим людям это понять или нет. Ты донесешь это до них или нет. Ты доведешь это до них или нет. Что слушай, ты не просто вывел. Бог не просто тебя вывел из Египта, чтобы ты сидел. Церковь это не Царство Божие. Царство Божие уже внутри себя. Церковь это часть Царства Божие. Но Царство Божие не только в церкви. Царство Божие должно быть везде, миру. Вот почему Бог дает каждому свою землю. Чтобы Царство Божие действительно было везде. Не только в церкви. В церкви уже понятно. Весь мир знает, что Царство Божие в церкви есть. Но вот Божья цель, чтобы Царство Божие было во всех точках земли, во всех слоях общества, во всех сферах жизни, чтобы кто его понесет туда? Я, который уже принял Царство Божие, и я обучаюсь в церкви. Церковь это всего лишь штаб подготовки, место, где я учусь
и где мы учим, и снаряжаем людей, чтобы они стали сильными. Вы помните, вчера мы говорили, написано, соблюдайте Евангелие, соблюдайте заповеди. Когда вы будете хранить заповеди, чтобы ты укрепился. Храни заповеди, чтобы укрепился ты. Заповеди и учение, и проповеди, и церковная жизнь. Для того, чтобы люди были снаряжены и имели веру на то, чтобы посмотреть на свою землю, куда Бог призвал их. И видеть, что реально Бог, я могу. Я уже быть накачан в церкви. Я уже стал сильнее в церкви. Я уже вижу, как завладеть эту землю. И чтобы я мог уйти из церкви, из воскресения, из понедельника, до следующего воскресения, обладая мою землю и наполняя присутствием Божьим и законом и постановлением Христа. А так, не только будем иметь бродящих верующих, которые ходят с одной церкви в другую, потому что нечем им заниматься. У них нету цели, у них нету направления, нету компаса. Пастор, ты должен стать этим компасом для них. Или как называется? Компас. Бог никого не выводит из мира и не приводит спасти свою церковь или через тебя без того, что у него уже было предназначено. Раньше еще до тебя, пастор дорогой, крутой, это же я его спас. Это же через меня он спасся. Это же ко мне Бог его привел. Не, до тебя, дорогой. Уже имеет для него силы. А ты даже готов с Богом драться, что а чего он перешел в другую церковь. Как будто Бог его создал для тебя. Привет, дорогуша. Бог не для тебя его создал. Даже не тебе он его привел. Ты знаешь, кого он привел? Мы думаем, Бог привели ко мне в церковь люди. Нет. Он привел их. Он вывел их, чтобы их привести в их землю. А привел их в твою церковь. Знаешь почему? Чтобы ты им открывал глаза. Что? Слушай. Есть у тебя земля. Есть куда Бог тебя предназначил. Есть куда тебе состояться. Слушай, мы тебя сделаем сильным, поможем найти эту землю, пойти туда и состояться там. Вы слышите меня сегодня? 20 стиха там еще раз. Если спросит у тебя сын твой, в последующее время, говоря, что значит все уставы и постановления, мы к этому вернемся. 22 стих. Давайте сначала 22 стих посмотрим. 22 стих. И явил Господь знамения и чудеса великие и казни над Египтом, над фараоном, над всем домом его, перед глазами нашими, и нас вывел отсюда. Чудеса были сотворены Богом. Бог творил потрясающие чудеса в Египте. Потрясающие чудеса в пустыне. Чудные дела, явил дела. Какие чудеса только были. Знаете, это всего, ради чего это все? Чтобы они вошли в землю. Когда они вошли в землю, это все чудеса прекратились. Как только что они вошли. Мана перестала капать. Но это самое падает. Даже молоко там не текло физически. И мед тоже не капало. Все эти чудеса перестали. Знаете почему? Потому что они теперь уже вошли в землю. Бог теперь уже, чтобы они распространили то, что они уже имеют. Познание Бога, уставы Бога. И наполнили уставом Божьим, присутствием Божьим, царством Божьим эту землю. Развивались и постановили Божий порядок, Божье правление, Божьи заповеди, Божью истину. Наполнить эту землю. Новый порядок. Если там раньше приносили свои детей в вагон, через огонь и так далее, они наоборот другой порядок. Уставы, завет, то, что они получили, законы, постановления. Поэтому о законе говорит в 20 стихе. То если спросят тебя, откуда эти постановления, откуда эти законы, скажи им. Откуда, почему мы отличаемся от других? Почему мы другие? Чтобы вы могли сказать, что мы представители Царства Божьего. Это у нас порядок неба здесь. Поэтому землю, куда Бог нас ведет, он хочет, чтобы мы туда принесли порядок Бога, порядок неба. Они забили, Израиль забили это. И когда они видели прочих народов, они сказали, что, а почему они живут вот так, а мы не можем так жить? Мы тоже хотим царь. Они забили то, что ради чего Бог дал им эту землю. Чтобы именно постановление Бога, закон Бога там было.
И он уже им предупредил, если твой предки, твои потомки увидят уставы и постановления, скажи им, что вот почему мы такие. Объясни им историю, почему Бог нас вывел сюда, чтобы именно этим постановлением утвердить, чтобы именно быть представителями царства, чтобы быть царство священников, в отличие от других. А они это все забыли и взяли себе царя, вместо того, чтобы они были царством, сами царством священников, или царством Христа, как мы сейчас имеем. Поэтому, когда Бог тебе дает бизнес, Он хочет, чтобы ты принес сюда законы Бога, законы праведности, законы святости, законы страха Господа и дух Его. И этим самым ты царством Божьим наполняешь эту сферу. Молодежи или женщин, или как-то. А чудеса, когда Бог приводит людей в церковь, точно как Он делал здесь, когда Он вывел из Египта, Он сделал столько чудеса. Даже после того, как Он вывел из Египта, чудеса продолжались во все время пустыни, пока они не войдут, не начнут утверждаться в царстве. Знаете, то же самое, о чем это говорится, это о нас. Бог, чтобы Бог кого-то из нас, даже одного спасти, это самое большое чудо. Вы согласитесь, что самое большое чудо это спасение? Аминь. Самое большое чудо это спасение. И это то же самое, как Египта. Чтобы вывести их, это самое большое чудо. И после Египта, Бог еще, кто-то из вас заметил, что когда вы только что покаялись и пришли в церковь, Бог такие чудеса много делал. Как будто вообще небо розовое. Как будто для вас вообще жизнь стала вообще сказкой. Вы еле-еле успевали только говорить, или заявить, или молиться, и Бог сразу начинает делать, да? А потом через полгода все сухо опять. Да? На исходное место, да? Оказывается, ты еще не умер, опять искушение, да? Опять и так далее. Потому что это то же самое, как здесь. Он делал чудеса, написано. Все эти чудеса, это для того, он говорит, и явил Господь знамения и чудеса великие. Когда люди каются, Бог делает чудеса для них. И Бог являет их чудеса, чтобы они утвердились. Важно, когда люди приходят к вам в церковь, не сразу нужно грузить их. Что вот, выясни твое служение, и начни служить и так далее. Это урок для нас. Когда Бог, люди только что выводят из Израиля, из этого Египта, Бог наполняет им приятными вещами. Любовью, лелеет их. Чудеса, чтобы они поняли, мано, одежда. Бог делает приятно. Это то же самое, после покаяния, после спасения, Бог дает всем определенный период благодати. Как я называл. Период благодати или время благодати. У кого-то это длится месяц. У кого-то это 2 месяца. У кого-то это полгода. У кого-то это 3 месяца. У кого-то год. Время благодати. Когда ты просто, ты даже не хочешь работать. Ты даже не хочешь ничего делать. Ты просто хочешь любить всех и целовать их и все. Потому что тебе так хорошо. Ты даже не раздражался ни на кого. Ты любишь всех. Ты готов простить бывшего мужа и так далее. А как только что все опять он начинает доставать, да, уже как будто благодати уже нет. Потому что во время благодати, благодать действует. Этот Бог подсказывает нам, что в церкви, когда люди приходят каяться, то, чем мы должны встречать, как мы должны поступать, как сам Бог. Мы должны молиться за их нужды. Мы должны служить им. Но это все на первом этапе. Вот почему в нашей церкви мы не делаем, может быть, даже пастора не все знают, но я вам это объясню. Мы делаем очень, каждое служение мы всегда молимся за нужды людей. Потому что мы понимаем, есть люди, которые первый раз, или еще новые, или еще не утвердились, надо их лелеять. Надо их восполнять все их нужды. И поэтому первое время, именно есть тогда, когда мы молимся за бесов, за изгнание, за освобождение от наркомании, от алкоголя, от бесов. Именно первое время, когда люди приходят в церковь, тогда они нуждаются в этих всех заботах, освобождении, очищении, чудесах. Тогда они нуждаются больше всего. Но если люди уже в церкви несколько лет или несколько месяцев и ничего не поняли, они будут всю жизнь от бесов освобождаться. Вот почему в нашей церкви я не позволяю, чтобы кто-то пришел и начинает бесов изгонять, потому что их нет здесь.
Мы уже успели их все выгнать, как только что эти люди пришли в церковь. Мы уже очистили их первые 2 месяца, или первые 2 месяца, или первые 3 месяца. И после этого мы теперь обучаем их стать трезвыми, стать святыми, начинать уважать и любить Бога, начинать жить по заповеди, соблюдать Его Слово. И потом, чтобы они после этого уже стали сами и начали обладать землей. Поэтому не сразу начали учить людей о том, что вот иди, завоюй мир. Он его убил там. Там есть гиганты, исполины. Он говорит, что в ту землю, куда ты идешь обладать, там есть исполины, там есть гиганты, там есть народы, которые сильнее тебя. Поэтому ты сам сначала должен сделаться сильным. Поэтому мы должны делать людей сильными сначала. Если тебе церковь только 2 месяца, и ты уже гонишь их, чтобы они начали наркоманить, они сами только месяц надо спасти от наркомании, ты убьешь их. Надо сначала делать, как будто нету даже призвания. Первые 3 года или 4 года нашей церкви я даже не говорил много о земле, я даже об этом вообще не упоминал, как будто я сам не знал. Что я делал? Я проповедовал Бог спасающий, Бог благословляющий, Бог, который может решить все проблемы. Бог, который... Я проповедую очень много слова веры. Очень много веры, очень много процветания, очень много вначале, потому что это то, что им нужно. Они пришли с багажами из мира. Они пришли с проблемами. И я хочу показать им великого Бога, который может решать все их проблемы. Если вы посмотрите первые кассеты нашей церкви, 94, 95, 96, 97, это я проповедую как харизмат. Очень много слова веры, очень много вещей, которые помогают людям решать свои насущные, конкретные проблемы. Но после 98-го я начал проповедовать о проблемах, я начал проповедовать о том, как брать ответственность, как начинать нести служение и так далее. А потом после 2000 года я начал проповедовать о том, как им стать последнего и ставить перед собой целью стать главой. Первым. И с хвоста стать главой. И чтобы они начали идти в мир агрессивно. И начали заявлять на себя повсюду. И теперь я выхожу на другой уровень. Чтобы каждый понял, что у него есть своя земля. И чтобы это не стало, чтобы он не сидел в церкви. Чтобы он начинал идти обладать землей. Поэтому первые годы наше влияние в основном только в Киеве. Потом в втором этапе начали выходить заявление о нас. Но наша основная церковь еще в Киеве. Но уже все слушают о нас. Но на третьем этапе уже другой. Не только мы в Киеве все слушают о нас и приезжают к нам. Уже наши идут повсюду бить и начинают творить то же самое, что в Киеве. То есть мы не только в Киеве теперь, а и уже в других местах. А потом уже пойдем теперь в другой этап. Мир начинает слушать о нас. А потом после этого следующий этап. И вы должны понять, что есть степени, как Бог действовал и творил своими людьми. Все то, что я говорю, вы знаете. Но важно, чтобы вы, как служители и пастора, не только знали. Важно, чтобы вы знали динамику, как вести водить людей. И тогда я говорю некоторые простые вещи, якобы, да, или некоторые вещи, которые вы уже знаете, или я говорил. Но я спою его, чтобы она стала просто. Я делаю фундамент, я делаю систему, я хочу его делать системой. Я не просто хочу, чтобы это было темой, которую ты просто знал, побежал, уже знал. А я хочу, чтобы это стало уже, я хочу его, внести и внедрить саму структуру жизни, чтобы это автоматически люди уже все начали так мыслить, так жить и так далее. И вы должны это тоже делать. Алло, если ты пастор или лидер, и ты не знаешь, что с твоими людьми делать, ты потеряешь их рано или поздно. Если ты лидер или пастор, и ты имеешь людей, и ты, конечно, рад, что ты имеешь людей. Но если ты не знаешь, что делать с каждым из них, ты его потеряешь рано или поздно. Потому что он будет ходить, сначала слушать тебя по воскресенье, попкорн, и когда ты говоришь, он может так ходить 2 года, 3 года, потом ему уже не интересно. На 4-м году он начинает знать, что еще есть какая-то церковь подобная в городе. На 5-м году он начинает слушать другие кассеты. На 6-м он начинает говорить, что ты не такой. На 7-м все совершится.
Но если ты знаешь, что ты видишь конкретно, что делать, ты имеешь общее задание, общие картины того, что с людьми делать, тогда до того, как они даже сами додумаются задать себе вопрос, кто они, то уже определить на другое место. Они как будто они сидят на реке, и река просто их выносит. Они сами просто, они не успевают очнуться, как они уже на другом уровне развития. Они просто не успевают очнуться, как они уже поставили их выше, как ты уже двинули дальше, как ты уже, они двигаются, как он говорит, я нес вас на орлиных крыльях. Вот это орлиные крылья не хватает всегда, потому что у пастора нет общего видения, куда вообще вести. Поэтому он не может, он даже не способен нести их. Не то, что на орлиные крылья, даже на плече одного не может нести. Здесь члены твоей церкви должны жить, и их жизнь должна быть для них как орлиные крылья. Они должны иметь только одна проблема. Не успевают двигаться так быстро, как ты хочешь им дать. Не успевают переварить все благодати, возможности, которые ты открываешь перед ним. Кто-нибудь понимает мой язык, наблюдая даже за нашей церковью? Кто-нибудь здесь понимает, о чем речь идет? Если кто-то потерялся в нашей церкви и не знает, что делать, ему не интересно, не чувствует, что он нужен или он может знать, что делать, это только может быть по одной причине. Либо я еще, он со мной еще не столкнулся. Это первая причина. Значит, точно со мной еще не столкнулся. Во-вторых, потому что люди могут быть в нашей церкви, даже 10 лет со мной не надо столкнуться. Но, во-вторых, несмотря на то, что он даже со мной не столкнулся, он все равно должен быть на это орлиное крылья через своего лидера или через своего пастора. А если он ходит в нашу церковь и потерялся, он не может себя найти, и по этой причине отошел из мира или пошел в другой церкви, это значит, что он попал под каким-то лидером, который либо искал своего, либо не понял сам ничего, или что-то подобное. Или лидер, который точно не делает то, что я им говорю. Который просто имеет свою программу и все. А так, если все двигаются вот так, это действительно орлиные крылья. Так что чудеса нужны, но всему свое время. Поймите, друзья, чудеса и знамения должно быть в каждой церкви, каждый день. Но поймите, чудеса и знамения не есть цель для себя. Почему я не привез, не сторонник евангелистов в церквях? Ну, те, которые приезжают, делают чудеса. Но если вы заметили меня, я не приглашаю их. Они мне не импонируют. Я не приглашаю чудотворцев в церковь, ко мне проповедовать. Я не приглашаю Бенихина, он мне не нужен. Я не приглашаю других евангелистов, которые хорошие. Они делают хорошие дела. Это классные люди, это помазанники. Я уважаю, я их люблю, они мои друзья. Но они все просятся. Даже те, которые я приглашал, только приглашал, потому что они удобно уже стали. Но это тяжело понять. Почему я не приглашаю? Потому что вот это есть церковь. Это не крусейд. Это не евангелизационное собрание. Пользы нет от них в церкви. Ну, польза от евангелистов, от чудотворцев есть только в том, чтобы делать евангелизацию. Каждый должен заниматься своим служением. Он должен творить чудеса, чтобы мир преклонились перед Богом. Поэтому мы можем приглашать их в церкви и делать с ними только программы определенные для мира, чтобы завоевать мир, чтобы принести славу Божью через них. Евангелисты – самые большие люди, которые могут более эффективно нести славу Божью. Но не в церкви. Зачем нам друг другу показывать славу или чудеса и удивлять друг друга, и выставляться перед друг другом? Вы видите, какие они делают, эти евангелисты в основном. Читай проповедь час, или полчаса, или 2 часа, а потом еще 3 часа выставляй кого-то, а ты от кого слышишь, видишь, слышишь, а ты от чего исцелился, палку, еще 3 часа выставляешь его, чтобы, хорошо,
Тот еле-еле ходит, он даже еще ничего не двигает. А он его убеждает, что все равно ты ходишь. А тот потом пошел, он взял свою палку, все равно и пошел. Тот говорит, ты слышишь? Нет, ты слышишь. Хорошо слышал. Видите, хорошо, один слышал. Или 20 слышал. Не надо мне показывать. Давай пойдем к тем, которые еще не слышат. Давай пойдем к тому, который еще не ходил. Давай пойдем к тому, кто что... А потом пускай выйдут. Зачем пока сухо? Ну? И это все верующие. Среди верующих все это делают, демонстрируют. Зачем тебе это все демонстрировать среди верующих? Давай позовем неверующих и будем демонстрировать им. Вот там, о чем, да, журналистами, евангелиста должна быть. Кто-нибудь понимает меня или нет? Поэтому ко всем нашим, но я знаю, и у меня много хороших евангелистов, хороших способных. Вот я одного прислал недавно, я взял с собой в Черкассы, а потом послал в Николай и Херсон, и, по-моему, они там были. И вот я слышал потом отзывы, что в Николае очень хорошо использовали. Но и в Херсоне они сделали евангелизацию. Они знали, что евангелист, и столько чудеса было, и столько людей покаялось. Вот то, что нужно. И особенно новые церкви, которые нуждаются в росте, вам надо приглашать евангелистов очень часто. Чтобы сделать, не очень часто, чтобы не успеть потом людей обучать. А раз в году, хотя бы или 2 раза в году, чтобы вы могли, если вам нужен народ. Но если люди уже покаялись, это совсем другая задача. Теперь надо обучать их бессильными, чтобы они могли идти обладать свою землю. А если вам нужно пока привлекать людей, тогда нужно не для церкви, те, которые уже есть евангелистов, а для того, чтобы раздувать их, чтобы привлечь те, которые наружу. И я думаю, у меня есть такой план, помочь нашим церквям найти хороших евангелистов. Есть некоторые африканцы, то хорошие в этом плане. Вот, допустим, 2 года назад приехали к нам 2 проповедника. Фрэнсис Уалеоке и второй Чарльз Аджинасари, да? Один только учил, это Фрэнсис, а другой делает чудеса. Как вы думаете, какой был более продуктивный? Какой был лучше, как вы думаете? Фрэнсис, который имел эти все, или Чарльз, который делал чудеса? То, как считал. Честно будьте честными. Уалеоке, конечно, был. Почему Уалеоке? Потому что он созидал тело. Есть 2 помазания в теле Христа. Есть помазание благословения, те, которые только благословляют людей. Ну, это как Торонто, благословение Торонто. Но ты только будешь падать, ты будешь смеяться, это тебе хорошо. Но это не Царство Божие. Но это нужно свое время. Ты можешь прийти, получить, чтобы тебе, если ты устал, если ты еще не в состоянии, это нужно, чтобы ты укрепился. Но это не надо лежать каждый день или каждое воскресенье. Ты тогда никогда не успеешь пойти обладать свою землю. И если вы будете такие люди слишком часто приглашать, тогда дойдет того, что ваша церковь будет постоянно уменьшаться. Постоянно уменьшаться. Потому что это неестественно. То же самое, если вы будете держать евангелиста в церкви, постоянно. Он делает чудеса каждый день. Но постоянно церковь будет, текущесть будет огромная. Церковь будет уменьшаться постоянно. Почему? Потому что это неестественно. Это не ради чего Бог спас людей. Он спас их, чтобы, конечно, их проблемы были решены. На первом этапе чудеса нужны. Это те служители, которые я называю служители blessing. Blessing. То есть те, которые благословляют, которые несут благословение. Это евангелисты, Торонто, всякие смех, всякие кукаряне и так далее. Это нужно для своего времени. Я сторонник, это мои друзья, я там проповедую там. Но это пока нужно, пока ты посмотришь, по какой состояние церкви. Если ты сейчас почувствуешь, что твоя церковь устала, или твоя церковь нуждается в обновлении, приглашай их, приглашай евангелиста, чтобы делать чудеса. Приглашай, Торонто благословение, чтобы принести благословение, освежение в церковь. Все это нужно. Но если ты это будешь делать каждый день, то есть развали свою церковь сам. Поэтому есть другие направления или другая сторона, другая группа проповедников, которые называются созидательные проповедники. Проповедники созидания.
Вот почему я себя мучил, когда эти два проповедника были. Я смущал себя, чтобы сидеть и слышать этого, который чудеса показывает. Но зачем мне еще ухо открылось? Это у меня каждый день ухо открывается в церкви. А ты еще 2 часа это выставляешь. Все просто мучились тут. А потом я вижу, все церковь только ползала остается. Потому что ему не нужно чудеса. А если им нужно, ты даже не говоришь им, ты не подходишь к ним. Ты говоришь то, которое уже получил. Вот а что он уже залез, слава Богу. А зачем за него с ним сидит 2 часа еще? Он уже получил, слава Богу. Он говорит, хорошо, все, которые исцелились, придут сюда, а потом... Это все нужно для своего времени. Я это делал, когда я делал евангелизацию. Но я балансирую это. Куда бы я ни поехал, я не делал евангелизацию вообще. Я не делал служение исцеления. Но всегда исцеление происходит. Нет служения, которое я делал, чтобы чудеса не были. Еще больше, чем те, которые делал рекламы. Почему? Потому что там, где есть Бог, его сила действует автоматически. Но я делал ориентацию и основной почерк, то есть акцент на то, чтобы созидать. Я есть созидательный проповедник. Я созидаю, я тебе показывал, как созидать Царство Божие, как созидать тело Христа, как созидать церковь, как созидать людей. Обучаю, делаю тебя крепким. Тогда ты можешь быть не только получателем благословения, но ты можешь сам быть даятелем благословения. Допустим, прямо сейчас, я говорил это утром, что кого-то Бог исцеляет от опухоли груди, когда мы поклонялись. Сейчас проверяйте эту опухоль. Вы увидите, что только щечка осталась, она уже уменьшается, ваша опухоль. Почему особенно правая опухоль у кого-то была? Почему это бывает? Потому что Бог всегда может это делать. Всегда. Чтобы, когда есть слабость, мы все в плоти еще. Мы можем расслабляться иногда, мы можем ошибаться, мы можем падать, мы можем нуждаться в силе, в крепости. И Бог приходит, и это все, поэтому все эти 5 дары нужны в церкви. Каждый день нужны. Потому что разные люди тоже находятся в разных состояниях. Чтобы поднимать, поддержать и так далее. Но основная цель, чтобы люди, зачем люди приходят в церковь, чтобы мы могли принести в оптимальную форму, как футболисты или боксеры, привести его в оптимальную форму, которой он может войти и побеждать, и завладать ту землю, которую Бог его призывает. Кто-нибудь понимает меня или нет? Чудеса нужны. Эти обновления служения Торонто, они нужны. Но вы должны понять, чувствовать, как пастора. Но не делайте это самоцелью. Что вы приводите людей, чтобы только слушать чудеса. Или вы приводите людей, чтобы только смеяться. Или вы приводите людей, чтобы только... И также наоборот, нельзя превратить в церковь то место, куда мы приводим людей и созидаем. Учим. Тогда с ними произойдет ту ужас, который мы слышали вчера от пастора Ирины. Тогда гнев Божий придет, или огонь Божий придет и заливается на них, и они уничтожатся просто. Нельзя превратить церковь просто в школу. Церковь это не школа. Это место, где ты снаряжаешь. Это церковь, где ты подталкиваешь. Ты знаешь, что ты уже снарядил их, ты уже дал им определенные знания, ты подталкиваешь их дальше идти в свою землю и обладать ее для Господа. Не слишком сложно, то, что я вам говорю. Нормально. Или я кого-то уже обижал. Хорошо, давайте я вам подтвержу то, что я говорю. Деяния апостолов. Посмотрите Деяния апостолов. Они тоже ходили в чудеса и знамения. Они тоже ходили в силу Божию. 4 глава, допустим. Но в чудеса и знамения не было их основная, не было конец, не было основное занятие. Это было постоянным занятием. Но оно просто нужно для того, чтобы иметь влияние. Итак, поймите, чудеса и знамения – это первый этап влияния Царства Божьего. Первый этап для того, чтобы открылась территория. Поэтому евангелисты всегда посылают, чтобы открывать новые территории. Чудеса и знамения эти нужны, чтобы открылись. Чтобы люди открыли сердце, чтобы привлекать людей к Богу, чтобы открыть путь выхода из Египта, чтобы открыть
на дорогу пустыни, чтобы решение вопроса были. Вы понимаете, о чем речь? Все чудеса знамения Библии, которые, деяния апостолов, которые были, допустим, 4 глава, 7 по 12 стихи. 7 по 12 стихи. Но если у вас нет чудеса и знамения в вашей церкви, вам вообще не надо быть в служении. Потому что они нужны. А то у вас будет мало эффекта. И поставившие их посреди спрашивали, какую силою или каким именем вы сделали это. Тогда Петр, исполнившись Духа Святого, сказал им: начальники народа и старейшины израильские, если от вас сегодня требуют ответа в благоdeянии человеку немощному, как он исцелен, то да будет известно всем вам и всему народу, то есть исцеление, речь идет об исцелении, чудо, правда? Да будет известно всему народу и всем вам. Ради чего было чудеса и знамения? Чтобы было что? Христос известно. Чтобы Царство Божье было известно всем обществам, всем людям. Чудеса и знамения, чтобы делать заявления. Чтобы впечатлять мир. Чтобы привлекать внимание мира. Благодаря этим чудесам и знамениям, которые были, этому человеку, который исцелился, старейшины города позвали их. Все, весь город пришел в смутение и движение. Потому что это цель чудеса и знамения. Чудеса и знамения для того, чтобы открыть дорогу для влияния царства. Но это не цель для себя. Мы не можем сидеть и праздновать чудеса и знамения просто. Нет. Это дает нам внимание, уши и людей неверующих. Да будет известно всем вам и всему народу израильскому, что именем Иисуса Христа Назарея, которого вы распяли, которого Бог воскресил из мертвых, им поставлен Он перед вами здрав. То есть камень, пренебреженным вами. То есть они использовали чудо, это чтобы быть способом открыть двери, через которые они Христа проповедуют. Теперь, после этого написано, что многие уверовали. А потом, теперь те, которые уже уверовали, что с ними делать? Вот чудо и знамение уже сделало свое дело. Оно уже принесло, написано, что множество уверовавших были после этих чуда. Привлекло людей, люди уже были. Теперь следующая эта работа, после этого зазидание их, чтобы они любили Бога, чтобы они слушали заповеди, чтобы они знали цели, а потом после созидания их, чтобы они любили Бога, чтобы они знали постановление Слова Божьего, почему нужно жить святость. После этого следующий этап, это начинает открывать им их землю, обучать их. Вот почему приезд Майс Моро, я специально его пригласил, потому что он специалист. Это уже было, я о нем слышал давно до этого, но это уже был этап. Определенный этап в нашей церкви, когда мы уже знали великого Бога, мы уже знали, как двигаться за спасением. Теперь это было другое время, когда нужно было знать свои цели и свое призвание. И после этого мы уже можем начинать о земле проповедовать. И есть люди на разные этапы в вашей церкви, которые вам нужны. Допустим, вы даже не представляете себе, сколько людей мне пишут, чтобы приехать проповедовать в нашу церковь. Но я не могу понять, потому что я вижу общую картину, я вижу, кто нужен был нам на первом этапе. Он уже не нужен. Но он вдруг, что ему скажет, что он не нужен. На Майс Моро, допустим, он уже это уже свое делал. Последние времена это уже не то. Он уже свое делал. Церковь уже перешагнула вещи, это мы уже идем дальше. Или другие люди тоже, и так далее, и так далее. Он был понимаем меня или нет? Но может быть, твоя церковь еще не на этом этапе, который наша находится. Поэтому ты можешь выяснить для себя, какой этап сейчас твоя церковь, твой народ, твои люди находятся, чтобы начинать помогать им двигаться дальше, пока они не войдут в ту землю. Цель заключается только в одном: вести народа, иметь, как Моисей Божий, как Иисус Навин, мы должны заниматься тем, чтобы помогать каждому. Вести каждого, кто под нами. Вести его, быть уверен, что я ему помог найти свою землю. Все, я сделал его счастливым. Я определил его ему место. И в этом моя счастье тоже. Освобожден для цели или спасен для предназначения. Кто-нибудь понял или нет? Я не уверен. Вы отвечаете так, что непонятно. Пастора сегодня, вы благодарны или нет? Пастор София хочет нам сказать, что она парила. Значит, мы должны понять, что есть первоочередная задача церкви.
это привести людей к Богу. И здесь Бог изливает чудеса и знамения для того, чтобы привлечь людей. Это первый этап. Он подтверждает своей благодатью. И в этой благодати мы должны принять людей, любить их, мы должны заботиться о них. Тут и консультирование, тут и молитва, индивидуальная работа. Второй этап. Да, и работа продолжается. Например, у нас в церкви мы это сделали очень хорошо. 3 дня встречи с Иисусом. Это чтобы укоренить людей. Люди покаялись, и 3 дня мы работаем с ними, чтобы вот эту любовь Божию, освобождение, исцеление, искупление, возрождение, они этот этап прошли, крещение и так далее. Потом АБЦ. Ну, вы понимаете, да? Это вот этот первый этап, что к этому принадлежит. Да. После АБЦ мы уже начинаем работать о том, чтобы они были потенциальные лидеры, потом лидеры, служителя, потом, чтобы они стали пастырями и миссионерами. Это, то есть, этапная работа. И, конечно, для чего это делается? Для того, чтобы заявить им о том, что Иисус, Он есть их Господь, и этот потенциал в них есть. Второй этап – это созидающий этап. Это когда мы даем им научающую благодать. И я скажу, что в нашей церкви этого очень достаточно. Это когда мы укореняем людей в Боге, когда мы открываем их потенциал, мы учим их, что именно созидаем их в вере, в святости, в праведности. Мы учим их, кто они есть во Христе Иисусе, как Бог смотрит на них. Третий этап – это мы открываем им цель и призвание, что ты человек цели, ты человек Божьего предназначения, есть потенциал, вложенный в тебе, есть дарование в тебе. Мы открываем полноту Духа Божьего, полноту Слова Божьего для них. И четвертый этап – это этап, когда человек уже готов идти и овладеть землею. Это то миссионерское призвание, которому призвано все тело Иисуса Христа. И вот здесь как раз мы над этим работаем. И это очень важно посмотреть на все эти этапы, особенно пастырям и посольства Божьего, и те, которые приехали в гости. Почему? Потому что каждый год мы проводим конференции. Я заметила такую тенденцию, что пастыря, приезжая сюда, принимая для себя какое-то слово и откровение, в котором движется конференция, приносит это в свою церковь, которая еще не готова все это принять. И губит, это не работает, это губит людей. Потому что особенность посольства Божия, когда вы посланы, когда вы приезжаете в другие города, в другие страны, вы должны понять, вы не должны сейчас питать людей тем, что вы приняли сами. Они не в состоянии этого принять. Потому что есть такое, мы ходим в своем откровении, и мы хотим это откровение передать людям, которые под нами, а они не могут. Поделись своим откровением пастырями, тем, кто с тобой на одном уровне, позвони кому-то. Но ты должен понять, что ты должен вернуться назад, потому что это люди, а их нужно питать молоком. Они маленькие, они еще малыши, и поэтому есть такая опасность. Поэтому принимайте, возьмите кассеты, потому что пастор быстро говорил, может быть, вы что-то не успели законспектировать, приедьте к себе обязательно, переслушайте, и внимательно, если надо, даже стенографируйте себе. Но чтобы вы вникли в это, чтобы вы поняли. И тогда вы увидите, какой рост будет. Определите, на каком этапе сегодня ваша церковь находится. И тогда вы сможете быстро повести их и подняться на другой уровень. Аллилуйя. И я думаю, что не только церкви определить надо, на каком уровне. Каждого человека индивидуально. Знать, как врач каждому человеку какое лекарство давать. Потому что одному можно давать одно лекарство, оно поможет, а другому может побочные действия. Аминь.